Всем огромный привет! Сегодня расскажу об основных удобрениях, которыми я пользуюсь. Все эти удобрения доступны и, самое главное, виден результат. Все эти удобрения хорошо себя зарекомендовали. Первое удобрение – это азотное удобрение, которое необходимо фиалкам для наращивания листовой массы. Именно азот способствует росту фиалки. Поэтому, если вы заметили, что фиалка остановилась в развитии, долго сидит на одном месте, мельчает листовая пластина, можно применить азотное удобрение уже на стадии деток и довести розетку до состояния стартера. У меня это удобрение в двух вариантах. Вот такая жидкая подкормка. Всегда смотрите с обратной стороны на процентное содержание входящих элементов. В составе больше должно быть азота. И второй вариант – это препарат спирулина. Не раз я ее показывала уже в своих видео, показывала, как я ее поливаю, и сразу показывала очевидный результат. Кому интересно, как разводить этот препарат, сколько разводить, как поливать, с каким интервалом, ссылочку оставлю под этим видео в описании. В последнее время нравится именно ей проливать фиалки. Она стимулирует скорость роста, повышает иммунитет. Даже слабые растения ей поливаю. Не только фиалки, любые комнатные растения. Декоративно-лиственные растения, которые затормозились в росте. Результат не заставляет себя долго ждать. Начинает развиваться корневая и, соответственно, после этого начинает расти листва. Вот так она выглядит. Такой зеленый порошок. Я ее уже предварительно измельчила для лучшего растворения. Изначально она выглядит вот так, в таблетированном виде. Следующее удобрение для цветения – это фертика и монофосфат калия. Именно эти удобрения стимулируют бутонообразование, увеличивают период цветения. Монофосфат устраняет еще слабое развитие корневой системы, побурение краев листьев, ржавые пятна на листьях и недоразвитые бутоны. Хорошо эти удобрения растворяются в воде, хорошо усваиваются. Развожу я их 1 грамм на 1 литр воды. Стимулирует цветение не только фиалок, также пеларгоний, глоксиний. Ничем эти удобрения не хуже дорогих удобрений. И еще одна подкормка. Самая бюджетная и универсальная – это янтарная кислота. Вот такой мелкий белый порошок. Янтарная кислота помогает усваивать питательные вещества, усиливает рост, восстанавливает кислотно-щелочной баланс в почве. Поливаю ей фиалки на любой стадии развития. Тоже хорошо фиалки отзываются на нее. И еще хочу сказать несколько слов о самом внесении удобрений. Напомню, что желательно подкармливать растения на слегка влажный грунт, чтобы не сжечь корни. Также нельзя удобрять ослабленные, больные растения. Это только отнимет дополнительные силы на усвоение удобрения. Поэтому для начала растение нужно осмотреть, разобраться с ним и только уже после этого вносить удобрения. Ну и после пересадки, напомню, фиалки мы не подкармливаем минимум 3 недели. За это время фиалка должна освоить новый горшок, расправить все свои корешки, адаптироваться. И только спустя это время мы начинаем вносить удобрения. Если это листовая подкормка, то есть опрыскивание удобрением по листу любых растений,
то лучше это делать вечером, чтобы солнце не спровоцировало ожог. Вот такая, друзья, на сегодня информация. Надеюсь, видео для вас было полезным. Если вы не подписаны, оставайтесь. Впереди много интересного. И до новых встреч. Всем пока!